Дорогие братья и сестры, дорогие друзья, мы сегодня уже получили довольно-таки важную информацию, что Бог говорит с нами, предупреждает, увещевает, ободряет. Он знает, кому, когда, что нужно услышать. Знаете, я как-то, будучи в поездке, в одной церкви попросил брата, который, так по-немецки говорим, и орнер, приветствует, который и рассаживает нас. Я его попросил, говорю: брат, перед тем, как я выйду на кафедру, можешь, пожалуйста, твой телефон включить громко и 3 раза, чтобы он у тебя прозвонил? Он говорит: брат, зачем? Я говорю: ну, пожалуйста, сделай это перед тем, как я буду проповедовать. Ну, договорились так с братом. Я выхожу, он включает и звонит телефон. Несколько человек оглянулось. 2 раз звонит. Еще более оглянулись. В чем дело? 3 раз звонит. Почти вся церковь поворачивается и возмущаются. Ну, в конце концов, или выйди, или выключи. Знаете, я не знаю, что думали в этот момент все присутствующие. Кто-то думал, ну, кто-то позвонил, ну, неужели не понимают? Неужели брат не выключил? Многие, я думаю, по-всякому подумали в этот момент. Но никто не думал, что мы договорились, чтобы он... Я всех успокоил, говорю: братья и сестры, я его попросил, чтобы он сделал это. Ну, вроде успокоились, а то бы подумали: брат, ну что ты тут вроде сам к порядку всех призываешь, а у тебя звонит телефон. Что я хочу этим сказать? Тема у нас сегодня — стук в дверь. Мы об этом услышали уже сегодня в пении, мы в стихотворениях услышали. И вы знаете, Господь говорит в Своем Слове и употребляет часто эту форму общения, где закрытые двери. И Он Сам обращается к нам в Откровении, как уже было сказано, 3 глава, где особо уделяет внимание Господь через Иоанна и хочет предупредить последнюю церковь, которая будет жить здесь, на этой земле. И я допускаю, что это действительно сегодня мы, верующие последнего времени. События ярко говорят об этом. И вот я думаю, что мы действительно жители того времени, к которым действительно относится это место Писания. Я прочитаю только 3 стиха из 3 главы, 20 стих до 22. «Се стою у двери и стучу, если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною. Побеждающему дам сесть со мною на престоле моем, как и я победил и сел с Отцом моим на престоле Его. Имеющий ухо да слышит, что Дух говорит церквям». Имеющий ухо да слышит. Знаете, обычно стучит тот, кто не имеет возможности просто так зайти. Мы сегодня слышали даже дверь без ручки. Но это символ, и все, которые сегодня говорят нам об этом. Стучит в дверь обычно тот, кто не живет в этом доме. Потому что зачем стучать, если он может войти? Стучит обычно тот, у которого нет ни ключа, сегодняшним языком сказать, у него нет возможности, он только стоит снаружи и стучит, если ему откроют снутри. И поэтому Господь употребил эту формулировку, что действительно будет время, когда даже он должен будет стучать в двери церкви, здесь сказано. А церковь состоит из людей, избранных, прощенных, омытых, которым он обещал, и вдруг, может быть, приходится и там стучать. Что я хочу этим сказать? Знаете, я помню свою молодость.
Обычно у нас вот на свадьбах, я вырос в большой церкви, у нас за лето до 20 свадеб было. И вот на свадьбе часто вот уже программы все, как говорится, испробованы, там рассказали, но что-то нового всегда хочется услышать. Знаете, уже подходит руководитель молодежи, говорит, ну приготовьте программу, ну мы уже все. Ну, кто рассказывал вот этот стих? «Живет ли Христос в вашем доме?» А, брат, вот ты его расскажешь. Уже как-то даже говорили. И вы знаете, мне так запомнилось вот этот стих «Живет ли Христос в вашем доме?» И знаете, там были такие слова оправдания. Да, у нас в нашем доме лежит Библия. Да, в наших домах лежат Библии. Ни одного перевода, ни на одном языке. Но вот в том стихотворении звучали такие слова. Да нет, вопрос стоит, есть ли у вас или нет Библия в доме. Так не задан вопрос, живет ли Христос в вашем доме. Ну, знаете, опять слова оправдания. Мы посещаем церковь. У нас общение даже есть с верующими. Да, у нас друзья верующие. У нас то и другое. Да нет. Живет ли Христос в вашем доме? И вот именно в этом стихотворении часто ударение о жизни Христа в нашем доме. Мы можем быть религиозными, набожными людьми, но идет речь, Христос является жителем нашего дома. Является Христос жителем моего сердца. Он хочет, чтобы Он мог там обитель иметь, как Он сказал в Слове Своем, вечерять, общаться. Мы об этом будем говорить. Мы прочитали эти слова. Христос стучит. На картиночках часто мы видим эту такую прекрасную картину. Закрытая дверь и стоящий, стучащий Христос. Знаете, это символ, который о многом говорит. Я думаю, каждый из нас пережил уже такую ситуацию. Мы знаем, что Христос стучит в сердце. Не акустикой. Может быть, бывали такие случаи. Да. Но Христос стучит в наше размышление, где мы, может быть, наедине. Недавно одна сестра говорит, я вот так вот жизнь свою просмотрела, вечером не могла уснуть, и мне вспомнились слова, мысли, когда Христос стучал. Да, был стук в ее сердце, и она открыла свое сердце перед Господом. Этого никто не видел, этого никто не слышал, но она открыла сердце и получила радость общения с Господом. Это прекрасное состояние человека, когда живет Христос. Бывает, Христос стучит через чтение Библии. Как у нас со чтением Библии? Или мы можем сказать, она у нас лежит в нашем доме, мы ее имеем. Может быть, Христос хочет постучаться, открой, прочитай. Он хочет тебе что-то сказать. При пении сегодня я вспомнил гимн, когда пели сестры. Меня он часто тревожит, этот гимн. В этот момент стучит Господь в мое сердце. С моей юности вспоминаются мысли, ситуации. Христос стучит. Как? А если Он там живет, Он просто с тобой радуется, если даже и слезы на глазах. Что ты действительно имеешь Его, как брат сегодня сказал. Имеющие Господа имеют эту силу, эту защиту. А если нет, то страх посещает. И этот стук страшит нас, а не ободряет. Как в этот момент, вы знаете, мы живем в такое время, когда стук Христа мы не слышим порою. Почему? Потому что так много мирских шумных голосов в наших домах. Да, это так. Я должен сказать эти слова и вам, и себе. Так часто шумные голоса, которые вмещают в себя политику и всякие другие дискуссии,
У христиан появилось столько много тем, но не о Христе. Христос должен уже стучать. Брат, сестра, я хочу с тобой поговорить. Да где там до тебя? У нас тут горячая дискуссия, у нас так много чего обговорить, доказать, рассказать, объяснить. Мы можем это сделать, у нас столько информации. А Христос говорит: друг дорогой, я стучу, я хочу с тобой поговорить, я хочу тебя предупредить. Тебя ждет опасность, может быть. Знаком ли нам голос Господа? Знаете, когда вот стучит кто-то, каждый пережил, что старшее поколение, мы сразу не открываем. Мы говорим: кто там? Знаете, только если знакомый голос. Я знаю, вот дети, внуки, родители их учат: не открывайте, если кто-то чужой придет. Стучишь: кто там? Дедушка. Тут уже сразу открывают. Знают знакомый голос. Незнакомому не открывайте. Знаете, когда мы знаем Господа, когда мы знаем Его голос, когда мы знаем, что Он нам с доброй вестью всегда приходит, мы спешим открыть. Господи! И это прекрасно. Знаете, чужие голоса часто заглушают этот голос. Когда мы увлекаемся чем-то другим, как уже было сегодня сказано, что-то такое, что нас восхищает, удивляет, заманивает. И тогда нам становится как-то скучно с Господом. Мы вот на эти все яркие вещи реагируем, а Господь говорит: я тебе мир, радость, покой, я тебе вечность подарил. Он хочет, чтобы ты, пройдя этот жизненный путь, действительно остался верным Господу. Знаете, Бог стучит и говорит часто, может быть, не так, как мы себе представляем. Мы бы хотели себе нарисовать, как Нееман, вот так в моей жизни я бы хотел иметь. Но нет, Господь говорит с нами с самого детства. Может быть, кто-то скажет: нет, у меня иначе. Знаете, я хотел бы одним наглядным таким примером нам рассказать, как в нашей жизни происходит. Сегодня было сказано, что наша жизнь 70-80. Почему-то вот мысли сошлись о тем, что я говорил, и сестра, я даже не знаю сестру, не знаю, кто она, как ее зовут, но вот мысль была о том, что я хочу сейчас показать. Я просто принес с собой метр, знакомый нам всем, да? Ну, это 100 сантиметров. Я примерно это назову, это наша жизнь. 100 лет пусть, больше мы не проживем. Многие и до этого не доживут. Было сказано: нет, 100 не проживем, мы проживем, может быть, 90, я уже закрою. И если 90, это будет очень-очень много. Если мы 90-летних встречаем, мы говорим: 90 лет прожил. А вы знаете, все эти 90 лет говорит Бог с человеком. Хотим мы этого или нет? Мы сейчас об этом порассуждаем. Первые 10 лет, когда мы живем, человек еще, может быть, не может вразумить полностью. Но где-то есть встреча, особенно там ответственность лежит на нас, родителях. Когда ребенок, может быть, не в состоянии сделать выводы, открыть дверь, но мы должны его познакомить с этим голосом, как с дедушкой, с бабушкой знакомы. Они должны увидеть: папа, мама, они общаются с Господом, им Он знаком. И вот эти 10 лет, это на нашей ответственности, чтобы они узнали голос Господа. А время бежит, кто-то сказал, оно не останавливается, бежит, наступает в другое время, юность приходит. Прекрасная пора жизни, когда нам хочется многое увидеть, услышать, а Господи мы так вроде не отвергаем, но так много в мире всего хорошего, и мы хотим спросить у детей сегодня, мы хотим многое в жизни увидеть, услышать, а вдруг папа говорит, и мама, не надо, в церкви тоже говорят, не надо, но я хочу,
и мы теряем время общения с Господом и увлекаемся миром, а время летит. Еще раз ушло. Мы думаем, ну все, мы теперь молодые, знаем все. Мне надо как-то теперь жизнь свою устроить. Начинаем вопросы задавать. Надо же, может быть, прекрасные моменты. Может быть, мне надо жениться, выбрать супругу, половину моей жизни, устроить как-то, может быть, карьеру, может быть, профессию. Мы задаемся вопросом, времечко бежит. Да, мы решаем эти вопросы. И это время ушло. Приходит другое время, создалась семья, у нас заботы, хлопоты, мы переживаем, нам надо решить эти все вопросы, появляются дети, надо о них заботиться, да. Мне некогда, Господи, у меня столько дел, разве я могу оставить одно другое? Мне много проблем надо решить, вопросов, да, и это ушло, и эти 10 лет. Пришел возраст, дети вырастают. У нас средний, прекрасный возраст, дети становятся самостоятельными. Время подходит. Надо решать с детьми, советы давать. Как-то хорошо устроить детей. Университет, может быть, даже еще куда-то. У нас столько забот. У нас надо детей отвезти, может быть, на стадион, не в церковь. У детей там много проблем. И многие другие вопросы решить надо. Да, и это надо, мы же не хуже других людей. И это время летит, и оно улетело. Но мы никогда не думаем, что мы будем 90, мы как-то думаем, может, до 90 жить. А если отсюда начнет прекращаться не 90, а может быть только 80? Что уже у меня в руке осталось? А если не 80, а меньше еще? Если и это не так, как сказано, 70, и это может быть, так у меня уже почти тут ничего не осталось. Почти ничего не осталось. И я скажу: Господи, да я хотел своей жизни. Слава Господу, что Он вот эту вот всю нашу жизнь, сколько бы Он ни дал нам, Он говорит с нами, останавливает, предупреждает, дает нам наставления. И вот эти все отрезки нашей жизни часто мы оправдываем. Но оправдания, они нам ничего не дают. Знаете, интересная вещь. Вот этот весь период времени никогда ни разу Бог не взломал ни одну дверь. Иначе мы бы могли сказать: а я так не хотел. Бог всегда говорил, милуя, любя, терпя наши все неугодные поступки, Он терпеливо, может быть, в непогоду, как хотел бы я нарисовать, стоит и ждет. А может быть, откроешь. Он дал тебе свободную волю. Может быть, ты откроешь эту дверь. И знаете, когда уже пройденный такой путь, мы говорим: да я уже все потерял. Мне уже нет, Господь начинает. И даже когда вот этот последний кусочек остается в жизни, если он остается по милости Господа, то Бог вдруг нам дает такую прекрасную возможность, которая называется память, где мы можем вдруг вспомнить: Господь со мною говорил, Господь меня предупреждал, Он хочет наедине еще раз тебе напомнить, вспомни, когда ты так близко был ко Христу, когда ты слышал стук Его и не открыл. Он говорит: еще не поздно, я хочу с тобой вечерять, общаться. Может быть, память уже как-то затупилась. Он говорит: через совесть. Если ты истинен, открыт, честен сам к себе, не к людям, не формально, а сам к себе наедине, если ты проверишь и скажешь: Господи, действительно, там нечисто. Я не могу иметь с тобой общение в таком состоянии. Он говорит: почему? Я хочу очистить. В каком бы возрасте ты ни был, юноша, дитя, престарелый, Господь
не сказал, что я хочу зайти в сердце молодое, полное сил. Да, я хочу там быть, но если оно не открыто, я готов в любое сердце войти, кто хочет со мной вечерять, общение иметь. Когда Бог через совесть хочет сказать, вы знаете, бывает и совесть уже сгорела. Когда человек говорит, мои поступки, все, там нет ничего. Я негодный, ненужный, я уже способен идти на самоубийство. И таких людей встречал, которые сказали, да что ты мне хочешь сказать, у меня все. Нет. Знаете, есть еще одно такое, которое Бог подарил нам. Желание. А желание есть все-таки спастись. Пришлось мне так грубо сказать одному человеку, который после тюрьмы вышел, говорит, все, у меня столько сроков, мне ничего не надо, все потеряно, семья, дети, все, ничего нету. Какой там Бог? Где уже не о совести нельзя говорить, не о памяти, а что-то хорошее, память только о плохом говорит, ничего нету. Я говорю, а желание-то хоть есть что-то хорошее иметь или нету желания? Да желать могу, но если желаешь, Бог хочет. Если желаешь, Бог хочет, Он стучит, Он хочет, чтобы ты открыл свою дверь. Сколько у тебя еще будет времени, не знаю, но Бог хочет, чтобы с тобой иметь общение. И Бог подарил нам это качество желания. А если есть желание, а жить хотят и желают все вечно жить. А почему нет? Что